Друзья мои, привет-привет, рада приветствовать. Меня зовут Татьяна Старко, являюсь международным бьюти-тренером. Сегодня я хотела бы показать вам, как с помощью тейпа, кинезиотейпа, избавиться от насморка. И те, кто храпят ночью, это тоже будет очень классная и полезная аппликация. Так что берем тейп, ножницы, отмеряем длину от переносицы до окончания крыла носа. То есть у меня получится вот такая длина. Отрезаем. Разрезаем тейп пополам. И оставляем примерно вот такое расстояние на якорь. То есть, чтобы здесь у нас с вами переносица была полностью закрыта. Далее удаляем лишнее. Примерно вот так. Так что девушки, мужчина, кого мучает храп, конечно, лучше провериться у врача. Но если вы уже в гостях и друг другу создаете дискомфорт, то лучше средства посетить аптеку, купить тейп и вперед. Итак, наша задача: паркуем якорь на переносицу в таком положении. Снимаем оставшийся и проклеиваем тейп до основания крыла носа. То есть у меня получилось чуть длиннее. Естественно, я его отрежу. Не сейчас, да? То есть в таком положении мы с вами, не натягивая тейп, тейпируем зону. Спокойно ложимся спать. Никакого насморка, никакого храпа, я вам гарантирую. Будьте здоровы, берегите себя, изучайте больше, берегите своих близких. Ваш бьюти-тренер Татьяна. Ну что, друзья мои, вот такая простейшая аппликация поможет вам бороться с насморком и храпом и улучшит кровообращение и лимфоток. Берите на заметку, пользуйтесь.